Всем привет, меня зовут Вова. Я приехал на проект «Детектор правды», чтобы отвезти свою девушку на море и обрадовать ее на Новый год. Владимир, а ты экономишь на подарках своей девушке Свете? Нет. Ты же А студент. подарки вообще есть? Ну, пока не было, пока повода не было. Ну, конечно. вообще даже не Подожди, в смысле На повода не девушке было? вообще не экономлю. Свет, а что, повод нужен? Цветы подарить, чтобы приятное что-то Ну, сделать. что-то приятное он делает. Давай, в микрофон говори. Что-то приятное он делает. Ты И дарил? сколько это приятное стоит? Когда, как? Ты пользуешься услугами девушек легкого поведения. Да. Правда. Свет, твои комментарии. Или ты в курсе? Да, я в курсе. А, Был Ну, давно. был дело. Блин, ему 20 лет, А, зачем то есть- вообще такой то вопрос это мы вы уже задаем? успели Мы еще не обсудить. встречались. А, не но были встречались, да? знакомы. Владимир, на работе ты стучал на коллег? Да. Ну а с какой целью, Володь? Ты вот подрабатываешь консультантом, да? Это на другой работе На другой было раз. А еще. там кем ты работал? Поваром в KFC. Повар, у нас, да, много таких желающих поваров было о себе правду рассказать в Ну эфире а радио. что ты А, настучал? а, Что ты-то то с есть этого получил? Правду, что ли, сказал? Меня не да? уволили тогда. А, понятно. то Подумали на тебя, и ты Да. рассказал, кто это сделал на самом деле. Ну так. есть и уволили того человека, да? Не, его просто штрафовали. А штрафовали. Оштрафовали. Ну тут ничего такого же. А ты воровал что-нибудь с работы? Да. А что-то съедобное, нет? Да. Еду воровал студент. Ну да. Вся Надо же страна сейчас есть. простит, которая хоть раз в общаге жила. Ты будешь давать взятки, чтобы тебя отмазали от армии. Да. Понятно. Знаешь, от- Если от найдут, армии- заберут, да. Ну, Если... От армии не Если только... надо будет остаться, останусь. Меня просто удивляет, Оказывается, как... не только в России, а косят от армии. То есть это проблема вообще мировая. Ты меня любишь? Да. Светка счастлива, поздравляю бро, тебя. Ты, вообще- Спасибо ты реально большое. с 3 лет, за 3 месяца уже определился. Молодец. Вообще, как круто, да, когда тебе 20, раз и А, влюбился, 3 раз года, и на да. всю жизнь. Хотя 3 года раз знакомы, да. Друг. Конечно, я тебя понимаю, потому что тут и папа военный от армии отмазать, и у тебя будущая профессия хорошая. Я бы тоже на твоем месте засомневалась, потому что хотелось бы, конечно, иметь надежное мужское плечо. Не Правильно? сомневаюсь. Вообще никак. Если Светлана забеременеет, ты женишься на ней? Да. Ой, все выдохнули. Окей. У Светы план в голове появился, да, сразу же? Замуж-то хочется? Немножко. Нравится. Счастье это солнце великий в ушах, новый хит. Счастье, если у тебя в постели